мне вообще читать после стихов ребят, ну, мне просто, можно сказать, вышло вон. Но все-таки попробуем. Первый стих будет одной известной поэтессы Ирины Астаховой. Он короткий, весьма забавный. Девушки меня поймут. Тоска вела меня в кабак, и там, развесив уши, меня опять поил дурак и слушал мою душу. Дурак смеялся надо мной, и обнимался плечи. Дурак не любит перед собой, тоски не человечи. А теперь давай поговорим о тебе. Ты циник, и на меня у тебя ценник. И все слова твои с цинка бьют, что никакой фаломеник не передаст тебе этот цирк. Я бы всего тебя на атомы, молекулы разбросала бы во все части планеты. Только так знаешь, вот такие молодцы. Мне так трудно будет начинать день без твоих приветов. Следующий стих я посвятила девочке, которую вот я увидела и влюбилась в нее с первого взгляда. Как я тебя понимала? Это моя девочка. Этой ночью я потрачена туда вся четыре. Гелевая, черная, чернилами плачет в этом детском нарисованном мире. И может я завтра останусь без завтрака и обеда, что скорее всего вероятно, я на последние деньги куплю 2 0 Берта и кисточки. Мне что-то скажет пьяная продавщица, непонятно и неважно, сколько компаний завтра потеряют свои акции, сколько автомобилей станут убийцами, буду я и мои абстракции. Будешь ты со своими ресницами. Я нарисую тебя такой, чтобы влюбились все шахи и все принцы. А пока ломаю пальцы черные клавиши и неловко подбираю слова в сообщения, а твои предатели, суки, товарищи, мне снова не сказали о твоих возвращениях. Ну, вообще, ну, те, кто меня знают, они всегда в курсе того, что я каждый день хочу свалить из этого железного города, монстра, и не знаю даже, как его обозвать. Поражен. Капитан Сураген. Дніпропетровськ, розуміє тебе? Та ладно, чому я хочу? Ви предлагаєте махнуться не глядя? Так, куди я хочу, всегда уже увидеть. Солнце светит прямо, а не глаза там, куда я ухожу, всегда чисто. Бесконечная любовь весна. Там море в районе сердца, и вечно живые рыбы, киты. Там, куда я ухожу, еще есть место. Там буду я, а может быть даже и ты. Там нет такого, как пробки, пробирки, придурки. Там так хорошо, что можно забыть про зимние собаки. Я буду ждать тебя не одни сутки, я буду ждать тебя, и ни одни проститутки не заберут у меня надежду на бесконечность и чем по утрам. Я буду ждать тебя, и не потолстели ни на 1 кг. Я и буду ждать тебя. И ты давай уже собирай свой чемодан. Тихо уходят корабли. Шагами избиты улицы, а мы ж с тобой тоже могли быть героями на пустой улице. Молча летят аэропланы, задыхаются облаками, а у нас с тобой уже другие планы, передающиеся проводами. А тем временем в железный город стучалась осень. Она, как шлюха, целовала асфальт слезами. А у нас с тобой еще часов 8 радовать себя поездами. Вагон удав, держит за горло крепко, у осени свой устав. И мы с ним скованы цепком. Теперь воздух в этом городе подобен дешевому спрею. Но в пятницу вечером по причалам, а соль все еще ждет своего грея. Этот стих, я не знаю, почему он был так написан и вообще в каком состоянии я его писала. Я могу тебе подсказать. Сегодня повторим. Ты шаришь. А то. В общем, ну, это один из моих любимых стихов. Рукописи не горят. Такими словами бросался волок. А я пишу тебе уже строчки, который год подряд. А ты теперь live in Poland. Я до сих пор покупаю почтовые марки, целую конверты губами. Я помню те ночи, когда были ты и я, книги ремарков.
когда мы засыпали с мечтами, а теперь у тебя за окном Варшава, незнакомцы тебя называют пани. Ты хотела, чтобы с одной стороны аплодисменты, с другой слава. И однажды ты уехала из нашей уютной спальни. А я собирал по частичкам. Сначала твои фото, открытки, записки. Искал тебя по дешевым отелям и электричкам. Но ты ушла, как там говорят, по-английски. И я который год пишу тебе строчки. У меня давно уже нет дыма на кухне, ты ушла, и я стал одиночкой. И знаешь, на одну минуту казалось, что все в этом мире рухнет. Я как пес у порога постоянно чего-то жду. Минуты, дни, года проходят, я в полуночном бреду. Мои письма к тебе не доходят, но когда-нибудь я тебя снова найду. А такое вступление в этом стихе. Я женщина, а значит, я актриса. Это слышишь. Я живу в объективе дымных сайтів. І коли ти дивишся на мене, в твоїх штанях відбувається переполох. Я живу в твоєму комп'ютері розміром 500 мегабайтів. І здається, що цей віртуальний світ розрахований на нас двох. І ніколи б не сталося так, щоб ми з тобою зустрілися випадково, наприклад, в одному з пафосних клубів чи черговому автопатію. Здається мені, що янголи на нас зіграли поки стопудово. Ти дивишся на мене крізь свій бруднуватий екран, і здається, що я посміхаюсь тільки тобі, хлопче. Ну так, мій хлопчику, так. Але цей монстр океан над нами тільки хохоче. А этот стих був вообще написан ради одной строчки. Небо будто нарочно розкрасало над городом кокаін. А ми йшли. И слышали, как плачут балконы. Мимо нас проходила зима, и отключенные телефоны любили говорить о том, о чем мы с тобой постоянно молчали. И все разговоры, как ночной чат, транслируются на ярких таблоидах. Я бы забила память до последнего метра, до последнего кадра полароида. Стих можно уже, наверное, мне создавать цикл «Город», и он войдет туда. Я люблю, когда этот город получает одышку. Тогда мы с ним на равных, я герой непрочитанной книжки. А он не ищет виноватых и правых. Ему на самом деле плевать с балкона на мою простуду и вечное желание спать. Этот город как образ Алена Делона, и мне ему не дать, не взять. А я в пьяном угаре бросаю в него помидорами и прочей другой едой, а он неудачник, открыл ящик Пандоры и обкурился некачественной травой. И может это все оправдает на суде за убийство. Не помню, как его там. Ну черт возьми, наконец-то город трезв, и город скучает за покусанными травами губам. Ну я все про город продолжу. Слышишь, давай свалим. Пока дорогу из города не заводила серость, я бы хотела начать дышать мятной такой легкой свежестью. Оставим за кулисами друзей, которые вкалывают постоянно эти чертовые наркозы. И мы с тобой в миражей исполняем красочные метаморфозы. Исполняем музыку вместе с трассой. Но как и я, ты тоже фальшивишь. Я бы так зажила табулой расой, чтобы не думать о том, какой же у этого фильма будет финиш. Давай свалим от надоедливых знакомых, от которого без успокоительного я еще вот-вот отправлюсь в кому. Нам с тобой билет будет, как лекарство. А от суеты с добавками аминокислот незнакомое нам государство нас отвезет в добрый дядя пилот. Следующий стих, ну как написали мне, но не буду хвастаться, но я уже попласталась. По-женски. Да. Типичная женщина, типичная Аликон. Стих Максима Балахани «Домашний Будда». Мы все приходим из ниоткуда и уходим черт знает куда. А в промежутках мы ищем Будду, и Будда ищет нас иногда. Мы ищем Будду в таблетках, в фейсбуке, в сопротивлении в сотках. Не десятки он, мы ищем Будду в каждой первой супе, а Будда оказывается.
просто готов. Под кетаминовыми добавками спят креативные идеи. Мальчик, мне тут так холодно, что даже эти покрашенные батареи погружают меня на дно. А у тебя вопросы политики, кричащие мужчины с трибун, пробки в часпик и перед глазами железный яркий тайфун. В наш город пришла зима, кокаин рассыпанный под ногами. Может, теперь это будет нашим наркотиком? А если начнешь скучать, то сделай с меня оригами. Тут так холодно, черт возьми, куда делось это солнце? Наматывает на лучи бигуди, темно. И я тут уже несколько дней. Если надумаешь, возьми. Ладно. Мое солнце меня больше не любит. Мое солнце меня больше не греет. И я заплатила, черт возьми, по всем счетам. Теперь я вот здесь, а ты там. В городе шлюх, тюльпанов и мельниц. Меня окружает гаш, от тебя толпы сплетниц. Я порезала губы в фильтр, разбивалась в ночных автострадах, напивалась в прокуренных клубах или на балах маскарадах. А там, как обычно, какой-то пьяный подходит и говорит: «Мадам, вам, наверное, холодно, я свой свитер отдам». А мне холодно, потому что мое солнце меня больше не любит, потому что мое солнце меня больше не греет. И каждую ночь я собираю свой чемодан, чтобы отправиться к тебе, в Амстердам. И знаешь, мне так трудно уживаться с этой суперразвитой. Я бы хотела всего разом, остынь, подержать тебя за руку. Ты, пожалуй, последняя. У меня есть искренняя любовь, ну, вообще, к двум вещам. Это, нет, к трем, к двум. Еда, сон и море. Море? Евгений, море? Вы чего-то не знаете. Мы ему призадим. Он приедет. А как же коты? Амур выходил пьяным из кабака. Это было далеко от одного побережья. От смеси хмельного и табака его фокус был уже не таким, как прежде. И шла я, не помню с кем, куда, когда, какой у меня был адрес и... Помню только, что рядом была вода. Тогда Мурт достает несколько стрел. Признаюсь вам, он не всегда попадает метко и не всегда настраивает свой прицел. И, похоже, я стала очередной ему куклой марионеткой. Стрела... Пожалуйста. Ладно. Давай заново. Да, заново хотите? Нет. Ростислав Поляков! Заново! Заново! Отходите, короче. Серега, пошли. Амур выходил пьяным из кабака. Это было недалеко от одного побережья, от смеси хмельного и табака. Его фокус уже был не таким, как прежде. И шла я, не помню с кем, во сколько, когда, какой у меня был адрес, и помню только, что я там была вода. Тут Амур достает несколько стрел. Признаюсь вам, он не всегда попадает метко и не всегда настраивает прицел. И, похоже, я стала очередной вот куклой марионеткой. Стрела коснулась меня, задела мои фиброзно-мышечные органы, и тут увальсируют мысли какие-то люди. Воздух ушимает меня по рукам. Тишина, море на пруде, превращается в острый большой капкан. Амур решил не скупиться, стреляя в очередной раз, и вместо всех тех парней пролетает мимо. И уже все, нельзя ничего изменить, не вернуть, не обречено. Кто-то скажет, что я обречена. Кто-то может назвать это горе, когда на серых острых камнях нацарапано. Энн, я люблю тебя, твое море.